Ребята, на этой неделе в нашем городе проходит неделя, которая посвящена безопасному движению на дорогах. В нашей библиотеке есть очень много выставок разной тематики. Есть и уголок, посвященный правилам дорожного движения. Вы всегда можете обратиться в библиотеку, взять книгу и ознакомиться с этими как правилами. Кроме того, конечно же, проходят у вас и уроки с вашими классными руководителями. Вы можете приходить в библиотеку и вызову за это. замечательная передача светофор. Сегодня в программе Правила безопасного отношения за. Итак, я и в программа отправляются в замечательный стол светофория. Здравствуйте! Это страна светофория. Когда мы попали точно по адресу. Ребята! А можно я останусь и посмотрю, как вы знаете правила дорожного движения? Сами необычные. Мы стали на взрослее, и целую неделю уже не да? И многие из вас самостоятельно идут и в школу, и в школу. Сегодня мы с вами вспомним о правилах поведения на улице. Играть можно? Нет. Конечно, нельзя играть на дороге. А если мы не будем соблюдать правила дорожного движения? для себя, для пешехода. Что произойдет? Пешехода. Да, Это да. идет да. авария. авария да, да. может произойти, травму может получить человек, да? А какие же правила нужно соблюдать? Скажите, пожалуйста, да. чтобы не попасть в опасную ситуацию. или стар... мостовая для транспорта, для тебя тротуар. Где улицу надо тебе перейти, а правильно более простого. Внимание, налево сначала взгляни, направо взгляни. Поздравляю вас с новым учебным годом. Ведите себя хорошо, аккуратно переходите в проезжую часть улицы. Знаете, знаете, как переходить, да? Красный, зеленый, знаете, да? Ну и сейчас я вам покажу. Пешеходы двигаются только со стороны спины. Поворачиваемся лицом. Мы идем по тротуарам, по дорожкам новым старым.